Над Росією збройні сили України збили винищувач су 35 Всі ці дії, звісно, мішають мирним сілі. Як повідомляється, внаслідок успішної операції повітряних сил на курському напрямку збито російський винищувач су 35 Пізніше повітряні сили опублікували відео об'єктивного контролю, зняте з безпілотника, на якому видно, як палає на землі знищений літак ворог. Нагадаємо, що 1 червня СБУ провела спецоперацію Павутина, в результаті якої були вражені 41 літак стратегічної та допоміжної російської авіації на чотирьох аеродромах. А очільник СБУ генерал Василь Малюк заявив, що загалом йдеться про ураження 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних авіабазах Ерефії. І до гарних новин масштабна пожежа вирує на Росії. У місті Азов Ростовської області горить склад пластику та полімерних матеріалів. За даними керівника центру вивчення окупації Петра Андрющенка, там окупанти виготовляли комплектуючі для дронів до гасіння пожежі. Росіяни залучили 13 бригад рятувальників. І в окупантів знову втрати у бойовій авіації. Вранці повітряні сили знищили винищувач су 35 Сповістило командування. А ворожі пабліки показали відео, як догоряє борт. Успішну операцію провели у Курському напрямку. Деталі атаки ще уточнюють. І також наші військові вразили локомотиві з колоною ворожої техніки. Про це повідомили у силах оборони півдня. Внаслідок атаки знищені 13 танків противника і більше сотні одиниць броньованої та автомобільної техніки. Додали там, де саме це сталося не уточнили. Балтійські країни підтримали членство України в ЄС і НАТО. Комітети у закордонних справах парламентів Естонії, Латвії та Литви виступили зі спільною заявою. Вони пообіцяли допомагати нашій державі до повної перемоги у війні з Росією, а також зазначили, що членство України в НАТО забезпечить більш ефективну та стійку основу для гарантування євроатлантичної безпеки. Країни зобов'язались посилювати дипломатичний тиск на Росію, зокрема санкціями, та сприяти. развитку обороны и з с Украиной. В Україні запустять спільне з Францією виробництво дронів. Про це заявив міністр оборони країни Себастьян Лекорньо. За його словами, частина безпілотників буде використовуватись силами оборони, іншу направлять французьким військовим. Проєкт буде виконаний за участі французького автовиробника та компанії з оборонного сектору. Який тип дронів буде вироблятись, Лекорньо не уточнив. Зазначу, напередодні міністри оборони України та Франції обговорили участь французьких компаній у виробництві. дронов и противооперационной обороны для военных сил Украины. Россия продолжает политику Советского Союза. Советский Союз тогда один воевал со всей Европой, США и так дальше. Там имел каких-то союзников, вассалов в Восточной Европе, социалистические страны. Там уже давняя традиция вести информационные войны, поэтому, конечно же, есть определенные недооценка была со стороны наших европейских партнеров, да, собственно говоря, и Украины, вот в том, что информационные войны ведутся, ну, Путин же не скажет, что первопричиной этой войны есть сам Владимир Путин. Вот, вот главная первопричина, которую надо всем, всем понимать. Вот. Значит, все первопричины, какие-то все, кроме его, лично его амбиции захватить чужие территории и так дальше. Вот. Поэтому, конечно же, нужно обращать внимание государственным органам Западной Европы на том, что при всей свободе, прессы и выражения мнений. Российские спецслужбы работают отдельно с главными редакторами, журналистами, какими-то блогерами, отдельными политиками и так дальше. Вот. Работают годами. Вот, потом они как бы выходят в информационное пространство и озвучивают российские нарративы. Ну, они могут работать и с людьми самого высокого ранга. Вот вам пример Будапешт, в определенном смысле Братислава, так что, так что влияние российской пропаганды огромное, оно было когда-то очень сильно здесь в Украине, вот, удалось с начала войны это все подвинуть, но там люди работают, и это очень-очень опасно. Напомню, если вы не выиграете, не выиграете информационную войну, вы проиграете всю войну, вот, поэтому на эти вещи нужно обращать самое серьезное внимание. Студия? Россия также использует, пытается использовать вторичный кризис, ну, например, тему миграции, тему зерна, ну, я имею в виду продовольствия, опять-таки, для того, чтобы внести некий раздор между Украиной и партнерами. И, знаете ли, снова-таки обращаюсь к теме пропаганды. Насколько удается нейтрализовать эти попытки, в первую очередь, в информационном плане? Насколько, кстати, тема энергетики, она ведь также является такой достаточно важной и достаточно, ну, не могу сказать, что уязвимой но это важная тема, на которую обращают внимание. Насколько удаются сейчас эти манипуляции, на ваш взгляд, насколько они могут быть действенными? Ну, тема энергетики, пожалуйста, вам заявление ФИЦА, где действия от словацкой стороны, понятно, все действия немецкой стороны тоже понятно, типа борются за интересы национальных производителей, государства, а могли за годы войны уже давным-давно найти альтернативные источники получения энергии. Не хотят, или их не пускают, или заставляют покупать именно российский газ. Это ж очень трудно узнать. О ней можно, но этим нужно специально заниматься спецслужбам европейских стран. Вот. Ну и что касается зерна, ну, напомню, блокировка польскими фермерами, была украинской границей, вот, что украинское зерно дешевле, и оно может нанести вред польским фирмам. В это же время через белорусскую границу идет российское зерно в пять раз больше, чем украинское, никто там не блокирует и так далее. Можете себе представить, какое влияние имеет российская пропаганда в средине польского общества, информационного пространства и так дальше. Вот. ну поэтому нужно работать в том числе и в украинской стране, чаще бывать в этих странах, встречаться с министрами сельского хозяйства, выходить в меди, посольства в том числе, рассказывать, объяснять это все. Само по себе оно не будет находить понимания и объяснения и так далее. В этом направлении нужно работать очень системно, постоянно. Студия. А как вы считаете, имеют ли демократии сейчас легальные для демократии, то есть этические с точки зрения демократии, инструменты противодействия таким вот беспрецедентным э, инструментам Кремля? То есть э, отрастила ли демократия когти, условно говоря? Ну, что вам сказать? Кремль использует мудро все принципы демократии, которые существуют в демократическом обществе. То есть свободу слова, там, высказывания и так дальше. Такого же нет в России. Поэтому симметричное действие у российского администрации вы не сможете сделать. Там все настолько контролировать, там никто не пигнет и так дальше. Вы там не сможете ни с кем договориться и, и подкупить и так дальше. Вот, значит, а здесь вот Кремль использует эти все вольности демократической системы. Ну, поэтому для иммунитета этой системы нужно принимать определенные меры, вот, ставить какие-то планки того, как идет э, информирование, почему так происходит и так далее. Этим должны заниматься и быть заинтересованы государственные органы, собственники средств массовой информации, которые претендуют на то, что они объективно информируют население о том, что происходит. Вот, поэтому, поэтому арсенал борьбы с российской пропагандой на территории Европы ну, в 10 раз меньше, чем возможность западной пропаганды проникать в российское информационное пространство. Тут диктатура все держит под своим контролем. И это же не только Россия, вот там вам Беларусь и так дальше. Поэтому, поэтому вот такая ситуация. И мы, я думаю, что Евросоюз должен финансировать отдельные про, проекты информационные, по противодействию российской пропаганде, они уже есть, они уже финансируются. Ну и кроме того, чтобы нивелировать российскую пропаганду, надо активнее свою пропаганду проводить, свои информационные кампании, доводить до населения о том, что такое российская политика, что такое российская диктатура, в чем опасность российского вторжения. Студия.